что мешает осуществлению своему призванию, что мешает человеку реализовываться в жизни, что мешает человеку быть тем, кем он призван быть здесь на земле, что может мешать человеку состояться как личность. Мы призваны быть великими людьми. Каждый должен знать, к чему он сам призван. Что может мешать нам реализовывать себя в жизни. Первое, что чаще всего мешает людям осуществлять то, к чему они призваны, не есть неблагоприятные обстоятельства вокруг них. Часто, если вы спросите у кого-то, почему ты не состоялся, почему ты не можешь состояться, что тебе мешает? Или что тебе мешает быть тем, кем ты хочешь быть? Часто люди говорят, что я не в том доме родился, я не в той семье родился, папа не та, или у меня вообще без папы, без отца, без мамы. Кто-то скажет, у нас страна не та вообще, экономика не та, или правительство ничто, или никто меня не учил, я не знаю, что люди еще говорят. У меня врагов много, или что-то, денег нет, это самое. У меня денег нет, или того нет, чего-то не хватает. Это все отговоры. Самая первая причина, что мешает людям состояться в жизни и быть тем, кем они призваны быть, это не есть обстоятельства или ситуации, неблагополучные обстоятельства или отрицательные ситуации вокруг нас. Но причина не в обстоятельствах неблагоприятных, а причина в том, как мы часто воспринимаем и реагируем на те неблагоприятные обстоятельства и ситуации, которые происходят вокруг нас и с нами. Проблема не эти неблагоприятные условия, не эти обстоятельства неблагоприятные или противные нам, но что? Наши реакции, наше отношение. Кто-то сказал, у меня нету отца, не было кому мне воспитывать. Это ерунда вообще. У меня нету мамы, или не было кому мне воспитывать. Или что-то, я не знаю. Или я жил не в той стране. Если эта страна была бы виновата, никто бы не состоялся в этой стране. Но куча людей состоялись. Без отца и без мамы вырос. Ну что? Я сам без отца и без мамы вырос. У меня нету денег. Я знаю, что я призван Богом. Но денег нет. А деньгах вообще и призвание. Давайте я вам что-то скажу о деньгах и призвании. Если ты знаешь твое призвание, к чему ты призван, и ты есть верующий в всемогущего Бога, поймите одно. То, что у тебя есть сегодня, достаточно, чтобы стать тем, кем ты призван быть. Любое, что у тебя есть сегодня, достаточно для тебя, чтобы ты стал тем, кем ты призван быть. То, что у тебя есть сегодня. Вы скажете, слушай, у меня 5 гривен всего лишь. Если Бог видел, что у тебя всего лишь 5 гривен, и все равно доверил тебе призвание, как вы думаете, он глупый, чтобы это сделал, или он что-то знает, чего ты не знаешь? Я вам говорю на 100%. Бог, который призвал вас, несмотря на то, что он знает, что у вас нет денег, что-то знает. А я тоже знаю, что Бог знает. Почему? Потому что относительно денег. Потому что Бог знает, во-первых, что все великое начинается с малого. Поэтому все маленькое, что у тебя есть сейчас, или начало того, что у тебя есть, достаточно, чтобы стать и быть тем, кем ты должен быть. Потому что никогда ничего большого не рождается большим. Ничего не рождается большим. Вот почему Слово Божье говорит нам, может вам интересно знать, что Слово Божье говорит, не пренебрегайте какой? Маленькое начало. Бог говорит, не пренебрегайте малое начинание. От Луки Иисус говорит, что не бойтесь малое стадо, ибо это желание, это воля Отца вашего Небесного. Он благоволит. Самое главное даст вам
Отец ваш небесный благоволит дать вам. Если Бог призвал вам, это его благоволение, все, что вам надо. Благоволение Божье. Бог, я призван Богом. Поэтому если у меня нету денег сегодня, чтобы быть кем я должен быть, значит завтра будет. Самое главное, что я знал, что я призван. Бог, который меня призвал на это, тоже в курсе. Поэтому то, что у меня есть маленькое, я верю ему, что он это умножит, чтобы я стал, кем я должен стать. Юрий Иванович, там, пожалуйста, пускай он скажет вам, как мы начали церковь. Когда я начал церковь, у меня не было $10. И сейчас только тратим на машины, на аренды, а на телевидении я даже не хочу говорить. Или на газете. Слава Богу. Почему я его позвал? Он был администратором первым. Ему пришлось многого пережить. Я могу только в 2 словах сказать. Когда пастор сейчас говорил, здесь, я желаю, Бог сидит, я говорю, вот бы, раньше мне сказали хотя бы 1000-ную часть этого. Короче, у нас в течение 1,5 лет были только одни долги. Больше ничего не было. Один Бог только знает, как мы двигались. И когда пастору нужно было что-то платить, как-то оплачивать, потому что он вообще отказался от телевидения, работать там. И я знал, что он спит где-то под койкой или на койке, я даже не знаю, где он сам спал в этом какой-то. И приехал американец, спонсор по телевидению. Но он знал его. Я подошел к нему и говорю, как вы платите пастырям? Он говорит, я вам сейчас расскажу, а сколько у вас есть денег? Я говорю, нет вообще. Он говорит, для начала $50. Я говорю, да вы что? У нас, я говорю, $500 долга. Он говорит, тогда я не знаю. В общем, суммы непонятные какие-то сегодня, сейчас. У меня в голове не вмещаются они. Я когда подписываюсь сейчас, я просто смотрю, думаю, боже мой. Поэтому я верю, что просто такие вещи, они взбадривают. Потому что если за 5 лет какие-то сотни тысяч идут, и они же с неба не падают, ни одного спонсора. За все время, с самого начала. Ни разу, ни одного спонсора у нас не было. Теперь уже дают деньги. Кто-то поощряет. Бог, слава Богу за этих людей. Бог им воздаст, конечно, 100-кратно. Но никогда не обращался пастор никому. Я знаю это, потому что я в течение 1,5 лет занимался этими финансами. Поэтому пусть Бог благословит дающих. Аминь. Мы ходили к директору Кига, чтобы умоляли его, чтобы он подождал на 6-й месяц за аренду. Мы не можем платить. Какой $50? Когда за аренду, где мы собрали, мы не могли платить. Не об этом деле. К чему я это все? К чему я все это говорю? Я говорю, что не проблема, причина твоей несостоятельности. Не отсутствие чего-то. Не благоприятные обстоятельства, которые против тебя, причина твоей несостоятельности. Не обстоятельства виновата, а твоя реакция. Как ты воспринимаешь это? Когда Бог мне сказал начинать церковь, до того у меня была машина служебная, у меня было телевидение, и в то время я получил $200 в месяц, в 93 году, когда я работал на телевидении. Это было тогда много, тогда были купоны. Но когда Бог мне сказал начинать церковь, я ушел с телевидения. Пришло такое время, когда я уже не мог платить за квартиры. Я не сказал, я уеду в Америку, зарабатывать деньги сначала, а потом приеду. Я говорю, нет. Я знаю, что Божье благоволение есть на то, что я делаю. Бог сказал, что я это делал, пока я еще не умер. Значит, надежда есть, выход будет где-то. Пока что мне только приходится уйти с квартиры. Я не мог платить, попрощался с квартирой, чтобы не было долгов. Я переехал в 3-комнатной квартире в общежитии. И я не мог платить за 1 комнату в общежитии. Ничего. Я нашел друга, кто живет в общежитии. И говорю, 3 человека в комнате. Я говорю, можно ли я еще? То есть самое важное. Я вспоминаю эти время. Ничего. Самое важное, это не проблема, а твоя реакция на эту проблему. Проблема и неблагоприятные обстоятельства – это не проблема, не то, что ответственность за ваши неудачи, а то, как вы воспринимаете эту проблему. Вы помните, когда у нас были эти все проблемы? СБУ, прокуратура, Комитет по делам религии, МИД, МВД, все были против. Не запретили проповедовать. До сих пор еще не дали право проповедовать.
a ja propowiedził do sих пор. Пока я еще не умер, значит выход есть. Пока я умру, сначала прежде чем сдаться. Но пока я еще живу, я еще дышу, я буду делать то, что Бог мне говорит делать. Я нахожу выход и пути делать. Но делайте, что хотите, пускай проблема, я нахожу выход отсюда. Потому что придется нам с вами принять решение, кому нам слушаться, обстоятельствам противным или то порушение Божье, которое Он дал нам. Поэтому поймите меня, для Бога, слушайте меня внимательно, для Бога, то, что ты имеешь на сегодняшний день, хоть ничего не имеешь, достаточно. Если ты принял порушение, если ты принял призвание, то это обозначает, что то, что у тебя есть на сегодняшний день, достаточно, чтобы стать тем, кем Он тебя призвал быть. Все. Потому что Он знает, что ничего не рождается большим и великим. Все великое начинается с малого. Поэтому ты тоже должен начинаться с малого. Ты должен начинать с малого. Если Бог тебя призвал быть кем-то и стать кем-то или что-то делать для Него, это обозначает, что Бог знает, что тебе хватит силу, чтобы это делать. Я молился, и ко мне пришло такое от Бога, что я хочу, чтобы ты показал миру то, что я делал на Украине. Это значит, начни телевизионные передачи на Африку, на Америку. Я даже здесь, в Киеве, не могу платить за телевизионные передачи, которые стоят здесь, в Киеве. Когда там в Америке стоит $5000 показ. Как я заплачу? Я говорю, слышу, Господь. И я хочу вам сказать, что Божьей милости, если мы будем молиться хорошо, даже без если, я знаю, мы начнем выходить в Америку. Бесплатно. Потому что я вижу проблему, но я все равно начал слушать. Выход есть где-то, если ты будешь послушен Ему. Ты начни делать то, что Он тебе сказал делать. Ты увидишь, что Его помощь уже идет к тебе. Но если ты не сделаешь первый шаг, ты не можешь идти навстречу Его посланную помощь. Поэтому твой шаг веры – это шаг, который идет и ведет тебя навстречу с Его уготовленной помощи. Итак, проблема – это не то, какое обстоятельство, какая проблема возникла. Банкротство. Банкротство плохо. Но если твое отношение на твое банкротство будет негативное, ты упадешь в депрессию. И эта проблема, это банкротство похоронит тебя там. Я несчастный такой. И уже не хочется ничего делать. Уже опускаешь руку. И Билл такой. Где он сейчас? Не знаем. Гуляет. Потому что два минуса не может стать плюс. Но правильная реакция на любую проблему – это проблема, это минус. Тире. Горизонтальное тире. Это есть минус. Минус большой трагедия пришла в твою жизнь. Твоя реакция может быть тоже отрицательная, ужасно, плохо. Тоже минус. Или твоя реакция может быть, так как написано в Библии, Иаков, 1 глава, 1, 2, 3 стихи. Воспринимай все с благодарностью Богу. Великой радостью принимайте, когда впадаете даже в испытания и искушения, и в трудности. Даже тогда с радостью, благодарностью принимайте. И тогда, благодаря вашей правильной реакции, ваш минус получает еще один знак или значок. То есть крест получается. Вы своей реакции правильной ставьте еще один линию. На горизонтальной, которая была, вы ставьте вертикальную. И становится что? Плюс. Правильная реакция, то, что превращает негативные обстоятельства в позитивную. Отрицательные обстоятельства положительные. Так что смотрите. Наблюдайте за своей реакцией. В любой ситуации наблюдайте за своей реакцией. Когда у нас была проблема, все писали в газете, все что-то делали. Вы можете себе представить, что были люди, которые уходили из нашей церкви.
Потому что они говорили, значит, пастор что-то не так делает. Наверное, пастор что-то не так делает. Или грешит, или церковь не туда идет, или что-то так не то. Они уходили в другую церковь. Потому что реакция. Повсюду все приходили ко мне и говорили, что, ну, вы же понимаете, вы же не единственная такая церковь в городе. Ну, почему на вас все эти грязы-то? Ну, это значит, не бывает же дыма без огня. Что-то, наверное, где-то все-таки есть. Это Бог есть там. Там, где Бога нету, дьявол не переживает. Ему нечего бояться. Второй пункт, что мешает осуществлению призвания. Отсутствие, что мешает людям осуществлять свое призвание. Второй, это боязнь рисковать. Боязнь риска. Они не хотят рисковать. Не хотят рискнуть. Мы любим комфортабельную зону. Комфорт. Чтобы все шло по предугаданному сценарию. Так как, чтобы без тревоги, без проблем, мы не хотим делать шаг веры. Но мы же с вами уже верующие. Вера всегда требует определенного риска. Это шаг веры. Мы это верующие. Вера – это шаг неизвестности. Потому что вера – это уверенность невидимую. Ты не видишь, все равно ты знаешь, что будет. Вера видит невидимое. И упражняется по невидимому. Поэтому рискует, потому что он знает, что что-то там есть. Будет, потому что Бог сказал. Но, когда риск поддерживается верою Бога и подкреплено Словом Божьим, тогда риск уже не риск, а вера в действие. Вера в действие. Иногда я люблю говорить, что чтобы дошло до нас, я говорю, порой нам нужно научиться наглеть в духе. Наглеть в духе. То есть идти на пролом. Любой ценой. Пускай будет, что будет. Умру. Это дух Ионафана. Каждый человек, кто когда-то был успешным в жизни, рисковал. Все. Потому что, чтобы вложить деньги в бизнес, это риск. 100% гарантия только Бог может дать. Чтобы делать какие-то ответственные решения в жизни, это риск. 100% гарантия только Бог может дать. Но потому что мы с Богом риска вообще что нет. Потому что мы еще слушаем голос Божий. И мы водимым Духом Божьим, мы еще имеем под собой страховку в лице Бога. А люди в миру, даже которые не верующие, они рискуют. У них что-то получается. Тем более мы, которые имеем, кроме самого риска, просто мы еще имеем Бога, который подстрахует нас. Даже если мы ошибаемся, Бог все равно, написано, праведник 7 раз упадет, 7 упадет, но и станет. Даже если ты упал, даже если ты ошибался, мы боимся ошибки, боимся промахнуться. Ошибаться или неудача – это временное явление. Любая неудача – это временное явление. Потому что мир и время двигаются. Бог создал весь мир, планета Земля, чтобы двигалась. Земля двигается, мир двигается. По этому духовному закону, потому что мир, Земля двигается, все обязано меняться. Все обстоятельства, через которые ты проходишь сегодня, изменятся завтра. Все, которое выглядит ужасно для тебя сегодня, это пока сегодня плохо. Если ты сбросишь руку вверх и скажешь, ну плохо, нужно куда-то, это потому что ты забыл, что еще будет завтра. Все меняется, потому что все видимое временное. Это 2 Коринфянам, 4 глава, 18 стих. Все видимое временное. Поэтому мы, люди верующие, мы живем потому, что изменится, потому, что невидимое, потому, что еще будет. Мы верующие, ибо вера есть уверенность, не то, что мы видим. Нет,
to, что мы не видим. Я знаю, что у меня будут миллионы. Я их не вижу сейчас, но я живу поэтому. Это моя уверенность. Я уверен в невидимом. Поэтому я работаю сегодня. Поэтому я тружусь сегодня. Поэтому я рискую сегодня. Я верующий. Я верю в невидимое. То, что Бог говорил обо мне, исполнится. Все, что Бог обещал мне, Он сделает. Он Бог, кому все возможно. Если Он сказал, что я могу, я смогу. Если Он сказал, что я стану ими. Небо и земля пройдет, но слово Его не пройдет неисполненное. Я буду тем, кем Он обещал мне быть. Во имя Иисуса. Поэтому не расстраивайтесь от того, что кто-то не так выглядит, как отело сбивал в данный момент. На сегодняшний день, знаете, в конце концов, все изменится. Да помните это. И поэтому мы живем по вере. Что такое вера? Вера, уверенность, невидимым. Потому что мы знаем, что за невидимым отвечает Бог. Потому что сам Бог невидимый. Если Он невидимый, я верю в Него. Значит, все невидимое, в которое я верю, оно в руках Бога. За это я доверяю Ему, то Он берет ответственность. Вера невидимым разрушает страх перед неизвестностью. Вера невидимая разрушает страх перед неизвестностью. Допустим, если мне сказали, у меня рак сегодня, или болезнь какая-то сегодня, это есть видимое, то, что врачи сказали. Потому что они выяснили, раз сказали, что есть, значит есть. Я не отрицал, что нет. Но я говорю, слава Богу, что вы мне дали диагноз. Но я-то знаю, что я верующий. А как верующие видят? Они живут не по тому, что есть видимое. Потому что все видимое для верующих, оно временное. Значит, это опухоль временная. Значит, если оно уже видимое, все. Значит, оно уйдет. Если оно уже есть там, один закон. Все видимое временное. Ты бедный сегодня, если ты верующий, и ты веришь в невидимом, значит, ты веришь в невидимое богатство. Значит, мое богатство придет. Если это пока бедно видно, значит, оно изменится. Если ты богатый сегодня, и ты зарабатываешь 10 миллионов в месяц, значит, это временное. Доверься Господу, начинай видеть невидимое, и это будет. Мы живем не по тому, то, что мы видим, а по тому, то, что мы верим, невидимое, которое мы верим. А то, что пока видно нам, мы знаем, что закон будет говорить, все видимое временное. Поэтому я меняю временное своей верой в невидимое. Вера в невидимом уничтожает страх перед риском. Поэтому многие из вас, вы уже получили направление вашего призвания, вы уже знаете свой товар для мира, вы думаете, с чего мне начать? Начните рисовать себе о планах. Нарисуйте себе все планы, как вы хотите достичь этой цели. Это все уже есть в картинах. Вы это воображаете. Без денег, без копейки. Начните идти и делать. Ну, даже зарегистрировать фирму нету денег. Начните собирать документы. Начните делить это с друзьями, с людьми. Начните рассказывать людям. Начните провозглашать то, что ты хочешь делать. На всякое видение, задача или цель, которую Бог дал тебе, Он приготовил кого-то, кто должен тебе помочь осуществлять это. На каждое видение, на каждую задачу, на каждое призвание, которое Господь тебе дает делать, Он где-то приготовил кого-то, кто имеет, и кто должен снабжать, кто имеет средства, кто имеет связи, кто имеет деньги, кто имеет тому, что вы осуществлять этого. Что нужно делать? Знать, чему ты призван. Планировать это, написать это, начинать действовать даже без ничего. Провозглашай, рассказывай людям. То, что ты написал, разделяй с людьми. Пускай люди увидят это. Поделись с ними. Рассказывай это. Рассказывай, предлагай себя людям. Помните второй день? Люди. Это все. Это есть Божье средство в освящении для любого человека. Люди. Есть люди, которые нуждаются в том призвании, которое тебе Бог дал. Поэтому мы всегда должны идти за людьми. Мы всегда должны гоняться за людьми. Мы должны гоняться за людьми, которым мы должны служить. Кому мы должны помочь. Вот почему те люди ищут зрителей, ищут людей, политики ищут, которые будут голосовать, как электорат, избирателей и так далее. Люди – это Божьи идеи для возвращения. Это способ возвращения. Это есть люди, которые знают, кто ты есть, твой дар или твое призвание. Ты ничем уже не удивишь их. Они уже есть у тебя, не надо искать их.
No вторая группа людей, кто ты должен делать с ними, это тем, кому ты должен служить. Если Бог тебя призвал служить тем, которые в депрессии, начни искать их, начни заявлять, искать, где есть люди, которые в депрессии, и начни говорить, что я могу помочь вам. Начни прилагать твое усилие людям. Что такое работа? Работа – это не работа, чтобы мы зарабатывали деньги и получили зарплату. Работа – это Божий придуманный способ нам прилагать свои услуги другим людям. Это мой способ оказать любовь, любить ближнего. Это мой способ делать что-то для другого. Если я произвожу костюм, это мой способ прилагать то, что людям нужно им. Поэтому я говорю людям, что ваша проблема, я есть ответ на них. Я есть ваше решение. То, что вы ищете, оно есть у меня. Я хочу вам помочь. У меня нету денег, но я предлагаю свой дар, свое призвание, свои дарования людям. Я иду навстречу, я заявляю им, что я могу дать им, что они нуждаются. Вот наше отношение, второе отношение к людям. Третье отношение к людям. После того, как я предлагаю, я знаю, что я могу предлагать людям. Я знаю, что я могу дать людям. Я это заявляю, я привлекаю людей. Я должен тоже идти к третьей группе людей. Тем людям, которые имеют, в чем я нуждаюсь. Люди, которые имеют то, что мне нужно, чтобы исполнить. Средства для исполнения моего призвания. Я служу вам, потому что я есть ответ. Я имею Иисуса. Я хочу вам дать его. После того, как я вам дал, вы уже покаялись. Потом я вам говорю, друзья, нам надо спасать еще больше людей. И нам надо проповедовать по телевизору. Нам надо помочь как можно больше людей. Я прошу вас, у кого из вас есть деньги, давайте соберем деньги. Кому-то Бог проговорит из всех, которые сидит. Если не сегодня, завтра. Если не завтра, послезавтра. Если не сейчас, когда-нибудь. И кто-то, у кого-то есть то, в чем ты нуждаешься. Ты должен сказать, чтобы он знал. Ты должен начинать что-то делать, чтобы он видел. Тогда это работает. Вот как оно работает. Риск. Вы должны быть готовы рисковать, если вы хотите быть успешным в жизни. Согласно 2 Тимофею, 1 глава 6-7 стихи. Бог не дал нам духа страха, так чтобы нам нечего бояться. Но Он дал нам духа целомудрия, любви и силы. Веру мы побеждаем неизвестность. Третий пункт. Причина, почему люди не состоятся в жизни. Первое какое? Наша негативная реакция на происходящее с нами. Второе, боязнь рисковать. Третья причина, почему люди часто терпят поражение, это недостаток подготовки к твоему призванию. Вы только что обнаружили, что оказывается, что вы призваны служить беспризорным детям. И вы брали, Бог мне открыл, я должен служить беспризорным детям. И пошли начали общаться с людьми на улице. Вас побьют, вас ограбят и вас выбросят. Почему? Вы не подготовились. После того, как вам известно, открыто то, к чему вы призваны, вы должны сидеть спокойно или работать, но работать над тем больше всего, чтобы подготовить себя к этому служению. Нужно читать все законодательства, постановления и все, что имеет отношение к этой теме. И, конечно же, считать и выяснить все, что ты можешь выяснить в Слове Божьем, Боге, Библии. Что Библия говорит в твоем призвании. Знать максимально. Тогда у тебя будет познание, чтобы шаг. Знание – это свет. Если у человека нет знания, достаточно в области его призвания, это то же самое, что он ходит с закрытыми глазами. Мало что Бог тебя призвал. Чего ты не подготовишь. Надо адекватно подготавливаться к тому, к чему Бог тебя призвал. Дьявол издевается над людьми, которые без подготовки хотят исполнить волю Божию. Дьявол что делает с ними? Издевается над ними. Притчи 19:2. Нехорошо душе без знания. Нехорошо душе без знания. И торопливыми ногами оступиться. Вроде бы хочешь поторопиться, побыстрее дойти, бежишь вперед. Нету времени, чтобы подготовиться. Написано такие, которые торопятся без знания. В конечном итоге, что сделают? Оступятся. И люди, которые ты вроде бы обогнал, потом пройдут мимо, а ты что ж, лежу.
Что с тобой упал? Нехорошо душе без знания. А торопливые ногами без знания. Одна у него судьба только — отступление. Возьмем жизнь Иисуса. Для меня большой урок в этом направлении. Иисус, интересно, знал, что его служение на земле всего лишь на 3,5 года. А подготавливался 30 лет. Тем дольше подготовка, тем качественная работа. А некоторые из вас, вы даже не знаете, как различить правую руку от левой. Вы уже хотите дом построить. Нехорошо душе без знания. Вот почему знание важно для всех. Вот почему мы ходим в церковь. Мы хотим знать побольше. Конечно, речь не идет о том, что пока у тебя не хватает знания, значит, сиди дома бездельничаешь. Нет, Иисус 30 лет не бездельничал. Он работал. Он не только учился, но и работал. Зарабатывал деньги на семью. И на его будущее служение тоже. Учился. Следующая причина для поражения в жизни. Причина для несостоятельности людей в жизни. Это у нас 4, да? Однако, я думаю, самая большая причина для поражения в жизни и неудач. И вам надо это победить. Я думал, как это конструировать, чтобы не обижать людей. Я не хочу вас обидеть, но это проблема. Я должен вам сказать, что у вас проблема, чтобы вы могли знать, как вам решать. Это в основном проблема бывшего Советского Союза, потому что раньше государство дало квартиру, и мы пишем очередь. Я ищу квартиру, и люди думали, что это нормально. Все думают, но ни в одной стране мира это не нормально. Ты должен сам работать себе на квартиру. Так что люди, в менталитете людей вообще по всему миру все это налажено, чтобы ты должен состояться сам своими руками. Мы хотим голосовать, и мы спрашиваем, будете ли вы оплачивать обучение моих детей в школе? Бесплатное образование будет? Друзья, не полагайтесь на этого больше. Начните созидать свою жизнь. Что я хочу сказать? Самая большая причина несостоятельности в жизни, особенно у нас, в этом обществе, это, слушайте внимательно, помоги мне конструировать это, Господь. Это нежелание самому взять свою судьбу в рука. То есть, люди часто говорят, я такой есть, что мне делать. Бездействие. Они не желают менять что-то в себе. Они согласны с тем, как они есть. Они хотят, чтобы течь по течению, плыть по течению. Они хотят, чтобы все было легко. Они хотят, чтобы вещи сами собой происходили автоматом. Нежелание взять свою судьбу в руках. Нежелание поломать что-то в себе, если надо будет. Нежелание взять свою судьбу в руках. Если надо работать 20 часов, я буду работать 20 часов. Если надо работать без выходных, я буду работать без выходных. Если я надо бежать туда-сюда, я буду бежать туда-сюда. Брать свою судьбу в руках. Я буду успешный, я буду бороться за свою жизнь, я буду сражаться за успех, я буду сражаться за свое будущее, за будущее своих детей. Я состоюсь любой ценой. Нежелание этого делать. Жизнь это борьба. Нежелание конфронтировать. Встретить. Не согласу со своими недостатками, со своими несовершенными характерами, на то, что есть причина для массы поражений в жизни. Ведь у всех людей есть призвание. Бог заложен у всех темя величия. Мы призваны быть великими. Я Билбанисе. Потрясающее зрелище нам у моей жены. Потрясающе. Я еще никогда себя так не чувствовал. Когда у вас рождается девушка, я не знаю, как вы, но я не знаю, что со мной произошло. 51 рост, вес 3600. Да, это нормально. Да послушайте, что я говорю. Это очень маленький. Я держал. Я жена спрашивает, почему ты так долго рассматриваешь и держишь? Почему? Она смотрит на меня, мы общались, и я не мог. Я просто сижу и смотрю. Я забил окружающих. Я размышляю о жизни, о Боге, о Его мудрости, о том, как я могу быть в облике женщины, девушки. Это я там был. Частинка меня, это девушка. Это изменило мое отношение к женщинам сейчас. Это я. Это я.
Это я. Она вечность меня. Но я мужчина. Как это может быть? Значит, каждый из нас, каждая девушка носит в себе мужчина. И каждый мужчина носит в себе девушку. Мы есть одно и то же самое. Я не лучше никого. Это я. Это мое тело. Как я отношусь к себе, как я делаю себе, так я должен делать. Это я. Она всегда была во мне. Только сейчас я ее увидел. Что-то подобное. И я смотрел. Это такое размышление. И после, она только тоже на меня смотрит. А потом очнулась сама. Она ждала, что я закончу. Мы будем общаться. А я не заканчивал. Для нее это было интересно. Что ты там? Я думал, что ребенок, жизнь. Я думаю, маленький, 51 рост, маленький. 3600 вес, маленький. Однако, я думаю, маленький. Но на самом деле, меня пренебрегает. Потому что в этой маленькой кружечке женщина, которая много детей внутри нее. Маленькая девушка, семья. А потом оттуда у них будет еще много своих детей. И у нее еще призвание. Через нее многие спасутся. Через маленький. Но однажды будет большая. Однажды будет иметь своих детей. Однажды станет бабушкой. Однажды у нее будет много внуков. Правнуков. Маленькая это. Семья. То, что мы видим, это семья. Плод. В ней находится семья. Так и с каждым из нас. Семья величия у нас для размножения. Если мы не получаемся в жизни, если у нас не получается в жизни, если мы осуществляемся в жизни, это не потому, что Бог не вложил в нас семя величия. Это потому, что мы перестали двигаться вперед, развиваться и ходить по концепту Бога, по плану, по программу, по видению, по учениям Бога в своей жизни. Мой ребенок маленький, который станет женщиной, а потом станет мамой, а потом станет бабушкой, то есть мы все таким же образом имеем какое-то семя, которое должно делать нам великим. Я бедный сегодня, но у меня есть семя величия, что должно делать великим, успешным в жизни, талант, способности, какие-то заложенные дары, какие-то заложенные призвания. Что-то есть в нас, как маленькие, которые должны развиваться. Мы должны развивать их, мы должны двигаться с Богом, мы должны учиться, познавать себя, раскрывать себя, посеять себя, искать себя, расширяться в Боге. И этим самым мы становимся великими и быть такими, как мы призваны быть. Но если этот ребенок мой откажется кушать, откажется развиваться, она умрет маленькой. То есть с нами. У нас есть семья величия. Нам надо поливать, нам надо ощущать, нам надо меняться, нам надо работать над собой, нам надо стремиться вперед, к росту, к жизни. Вот самая большая проблема, причина неудачи в жизни. Нет стремления конфронтировать, брать судьбу на себе, бороться за жизнь, менять себя, улучшать себя, но стремиться брать свою судьбу и двигаться верою с ней вперед. Вы можете это все делать, вы созданы быть таковыми. Вот почему у нас Ветхий Завет, Божий народ, Израиль, прочие народы, это как неверующие люди. Прообраз для нас проблем, масса проблем, через которые должны были пройти Божий народ, Израиль, должен пройти через эти все народы, через эти все страны. Поэтому они должны истреблять, они должны воевать, чтобы они могли состояться как народ. Бог не случайно поместил это все в Библии, чтобы быть уроком для нас. Когда мы читаем, как война в Библии, мы не должны говорить: оле кровожажная книга в жизни я не читал. Вы не поняли? Вы ничего не поняли, значит. Бог позволил Израилю сражаться с народами, быть посреди мятежных народов, чтобы научить руки Израиля воевать, войны, чтобы она могла стать крепкой. Потому что если ребенок не будет упражняться, двигаться, бегать, работать, подниматься, просто лежит, она станет инвалидой. Мускулы не могут развиваться. Точно таким же образом. Ваши проблемы, которые у вас есть в жизни, хорошие почвы от Бога, чтобы ваши мускулы духовные развивались. Чтобы вы стали тем, кем вы призваны быть. Чтобы вы состоялись как человек.
эти все проблемы, обстоятельства, неудачи и так далее, они предусмотрены Богом, чтобы усовершенствовать вас, чтобы осечь ненужное от вас, чтобы очистить вас, чтобы научить вас жизнь и видеть правильно, и состояться здоровым, и с крепким ребенком, который потом будет править своей судьбой. Нежелание конфронтировать жизнь, как оно есть. Встретиться жизнь, смотреть жизнь, рука, как оно есть, приводит к неудаче в жизни. Иисус Навин, 1 глава, 7 и 8 стихи. Здесь Бог дает Иисусу Навину призвание. О, великое призвание. Слушайте внимательно, очень важно. Тем выше твое призвание в Боге и в жизни, тем больше сопротивление и проблем, и трудностей, которым ты столкнешься. Тем больше призвание, тем больше позиций. Заметьте это. То же самое было с Иисусом Навином. Бог знает, что у него будет великое призвание в жизни. И поэтому знает также, что много будет оппозиции. Что Бог говорит ему, это то, что Он говорит вам также сегодня. Только будь тверд и очень мужественен. Это значит брать свою судьбу в руках. Будь тверд. Только будь тверд. Это значит, когда ты встречаешься с чиновниками, которые говорят, что у тебя ничего не получится, мы тебя разогнем, мы тебя уберем отсюда, ты ничего не сделаешь, ничего. Вы скажете, Бог не сказал, будь тверд и мужественен. Хорошо, вы сказали, у меня не получится, да? Не получится? Вы отказываете мне? Отказываем. Уходите. Отказ, вы можете писать. Отказ не обозначает поражение. Отказ не обозначает поражение. Попытки, неудачные попытки, или неудачная попытка не обозначает поражение. Это только обозначает, нужно пробовать еще раз. Это просто обозначает, начните с самого начала, пробуй еще раз. Это обозначает, давайте еще раз. Потому что попытка не пытка. Это мы так говорим. Попытка не... Вот почему Бог говорит Иисусу Навину, будь тверд и очень мужественен. И тщательно храни и исполняй закон, слово, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Слово дает нам поступать благоразумно. Слово Божье дает нам мудрость. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но научайся в ней день и ночь. Все время учите слово, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен во всех путях твоих. И будешь поступать благоразумно, но будь тверд и мужественный. Зачем нам надо быть твердым и мужественными? Очень просто. Потому что будет много возможностей для нас испытывать неудачи. Но неудача — это временное явление. Ничего, я тверд, я мужественный. Попытка все равно не пытка. Это просто мне говорится о том, что надо еще раз пробовать. Эдисон 999 раз пробовал сделать лампу, у него не получилось, он был верующим человеком. Но на 1000 раз получилось. У него спросили, почему так долго у вас не получилось? Почему вы так долго потерпели неудачи? Он говорит, кто вам сказал? Я никогда не потерпел ни одну неудачу. Он говорит, почему? Вы же сами говорите, что вы пробовали 999 раз. Да, потому что все это 999 раз, это личная возможность показать мне, что я не так делал, что мне улучшить. Это не неудача, мне просто показывает, как не нужно делать. Согласно Исайя 43, 18-21 стих. Всякая моя неудача дает мне еще один шанс отличиться. Это всего лишь еще один шанс отличиться. Всякая моя неудача всего лишь еще один шанс. Одна возможность еще отличиться. Следующий пункт. Согласно Исайя 43, 18-21 стихи. Нам нельзя с вами жалеть
о прошлом. Не сожалейте, не переживайте, не сожалейте, не живите прошлым. Не живите прошлым. Даже если это удачное прошлое или неудачное прошлое, благодарите Господа за прошлое. Единственное отношение наше с прошлым, это должно быть одно отношение. Какое? Благодарность. Я благодарю Тебя, Господь, за все, что было. Плохое, хорошее, я благодарю Тебя за все. Но я забываю все прошлое. Я отхожу, оставляю заднее и простираюсь вперед. Потому что я знаю, что Бог хочет намного большего делать сегодня и завтра. Поймите, на самом деле, никто из нас не может больше влиять на свое прошлое. Мы можем влиять только на сегодняшний день и созидать завтра. Так что, вспоминая, каким я был грешником раньше, какой у меня была неудачная жизнь, мама бросила, папа бил, это ерунда. Это уже ничего не изменит. Каким я был успешным вчера, 10 лет тому назад, каким я был крутым. Ну что, а сегодня? Самое главное сегодня и завтра. Так что, Исайя 43. Но вы не вспоминайте прежнего. И о древнем не помышляйте. Вот, я делаю новое. Разве это не класс? Я думаю, это шутка. Он делает новое. Вот об этом стоит восхищаться. Он делает новое. Об этом стоит думать, размышлять. Он делает новое. Об этом стоит радоваться. А то, что он делал вчера, мы только благодарим Бога за них. За вчерашний день. Мы только что делаем, благодарим. Потому что он говорит, вот я делаю новое, нине оно явится. Нене оно явится. Давайте мы скажем, нене оно явится. Бог хочет делать новое в моей жизни. И я знаю, что вот оно явится. У меня будущее прекрасно. И нене оно явится. И пишется дальше. Неужели вы и этого не хотите знать? Видите, Бог хочет, чтобы мы изучали. И чтобы мы углублялись в том, что Он хочет делать для нас. В Его планах для нас. Чтобы мы работали на наше завтра. Почему люди не осуществляют свои призвания? Какие 5 причин? Первое, наша реакция на все неблагополучные обстоятельства, которые приходят на нас. Не противные обстоятельства причина для нашей неудачи, наши негативные реакции. Если реакция будет положительной, то ситуация станет положительной. Второе, боязнь рисковать. Боязнь риска. Боязнь рисковать. Третье, недостатка или недостаточно подготовки к своему призванию. Следующее, нежелание, неохотность взять свою судьбу в руки. И последнее, не жалей о прошлом. Есть некоторые из нас, у кого действительно эти обстоятельства противные сейчас. Есть какие-то обстоятельства, которые мешают вам, может быть, реализовывать себя. Может быть, есть атаки на вас. Может быть, есть что-то, что тянет вас назад. Может быть, есть некоторые из этих пунктов, которые мы прошли, которые вас тормозят. Поэтому у нас еще есть Бог, кому мы можем молиться, кто может прийти нам на помощь.